Экс-президент Грузии и глава исполнительного комитета Национального совета реформ Украины Михаил Саакашвили заявил, что инвесторов на Украине обдирают до нитки. В эфире национального телевидения политик назвал страну кидаловым. У Украины, украинских чиновников и украинского государства есть четкая репутация вот этого кидалова. Они всех кидают, обдирают до нитки, подчеркнул Саакашвили в беседе с телеведущей в новом выпуске программы «Харт Сващенко», телеканал «Украина-24». Поэтому, по словам бывшего лидера Грузии, на Украине практически нет иностранных инвесторов. Иностранные инвестиции в украинском ВВП менее 2%, из них настоящие иностранные инвестиции менее 0,2%, добавил он. Ранее Саакашвили заявил, что страна движется к большой катастрофе. В 2021 году у государства будут большие проблемы с выплатами зарплат и пенсий. В марте, как отмечает телеканал 360, президент Украины Владимир Зеленский вывел экс-лидера Грузии из состава Украинского координационного совета по решению проблемных вопросов в сфере градостроительства.